Здравствуйте, друзья! Представляю вашему вниманию бортовой держатель датчика Эхолота. Он предназначен для монтажа на борту рыбацких каяков и белиботов. Комплект насадок, который входит в его комплектацию, позволяет фиксировать трансдюсеры таких производителей, как Lowrance, Garmin и другие. Конструкция состоит из труб, наклонных соединений, ручки, крепления для датчика, замка и адаптера. Максимальная глубина погружения 400 мм. В сборку входит компактный замок, в котором можно зафиксировать платформу для монитора эхолота. Предусмотрена удобная ручка, с помощью которой вы можете регулировать угол вращения на 360 градусов. Адаптер совместим со всеми монтажными системами Borica Основные детали изготовлены из полиамида, армированы стекловолокном. Труба из анодированного алюминиевого сплава с порошковым покрытием. Я вам лично гарантирую качество продукции произведенной компании Борика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.